Всем привет! И это видео будет посвящено вылесу 15-головки. То есть вот она, красавица. Ну и конкретной ситуации, когда разбивается вот этот узел. Вот, выбивается крепеж. То есть вот в чем подвох и что с этим делать. Ну, на самом деле причина простая. Поставили деталь, видимо, деталь была плохого качества. Похоже, это у них болячка. Вот. Вот он должен быть, какой элемент в копере. Направляющая крутится. Но по факту эта деталь оригинальная, отработала буквально месяц или полтора в таком интенсивном режиме. И вот что осталось от миллиметрового ролика. Соответственно, все остальное дальше пошло в разнос, потому что, видите, начал уже вырабатываться каленый металл. И, естественно, машинка пошла в режиме таком ненормальном. Начали оставаться следы по ткани. Ну и, собственно говоря, как вот решили эту проблему. Вот она, красавица Рекома, рядышком стоит. Много деталей подходят. Мы просто заказали для теста. Вот, два элемента с Рекома. Как бы в ценовой категории они одинаковые, эти машины, но по качеству исполнения комплектующие, к сожалению или к счастью, лучше. В чем подвох здесь? Если конкретно именно вот этот узел, смотрим. То есть по-разному немножко расположены направляющие. То есть по логике вещей направляющая должна быть вот так вот, потому что они не садятся тогда в блок копера. Благо, что именно на вот этом узле можно просто поменять местами этот узел. Но вот, к сожалению, вот этот уже просто так не заменишь. Тут запрессовано. Поэтому придется немножко переделывать. То есть вот откручивается контргайка. Шестигранником выкручивается болт. И просто-напросто ставится направляющий ролик с этой стороны. То есть вот такое техническое решение. Возможно, это кому-то будет полезным. Потому что по большому счету, вот он, посадочный вал, на который насаживается с другой стороны этот узел, он такой же. Вот. Блок коперов немножко по-другому расположен. Но основная суть та же. Итак, сейчас все это переделываем, ставим головку на место, и потом смотрим, что у нас получается. Вот непосредственно, что из себя представляет ролик и в чем проблема. Вот он, разобранный узел. То есть накаленный болт, накручивается механизм. Как бы сам факт. Основной ролик, который идет в нагрузке, то есть вот он имеет толщину, но в данном случае здесь он даже чуть толще. Тут где-то 1,2-1,3 миллиметра. Вот это рядом то, что осталось от оригинальной запчасти, но она практически как фольга. То есть вот оно, посадочное место на винте осталось, то есть как бы смазки и все остальное было достаточно. Но за счет качества металла вот этот узел очень сильно сработался и просто-напросто раскололся. Вторая половинка где-то там. Это наглядно помогает вам увидеть, в чем разница в комплектующих и в чем причина, почему вот такое происходит. Так, собственно говоря, машина собрана. Работает, на ткани не остаются следы. На этом и все. Поэтому, если вдруг получится так, что будет греметь и все остальное, смотрите ролик или копер, который вот здесь вот находится.
Ну и потом механизм. И можете понимать, что подходит на вылез, ну, с другой красавицы.